Контактный секатор с храповым механизмом обеспечивает плавный и легкий рез толстых и прочных веток за 4 шага. Изогнутое лезвие из высокоуглеродистой стали обеспечивает работу с ветвями диаметром до 24 мм. Лезвие секатора покрыто специальным напылением для защиты от налипания древесины. Удобные алюминиевые рукояти с покрытием из термопластичной резины позволяют комфортно работать. Надежный предохранитель дает возможность заблокировать секатор по окончании работы. Автоматически вращающаяся нижняя ручка минимизирует напряжение и усталость при длительном использовании инструмента. Запатентовано и изготовлено на Тайване.